Во-во-во, сейчас, может, попробую показать. Во-во-во, как уносит человека. Вот насколько сейчас увидишь. Сейчас, вот как он боком будет идти. Вот на примере шторки. Для начала, вон, я надеюсь, видно, как его складывает. И как он просто заходит боком в поворот. Это вот он не сам заворачивает именно хвост, а его хвост сносит. Вот как он, блин, я не знаю. Тяжело снимать и за дорогой смотреть.